Недавно я записала ролик для школьников. И он, конечно, был ошарашен, и я думаю, это его заставило вернуться обратно в игру. И почему много людей так и останутся зрителями, к сожалению. Это было таким, вы знаете, пинком под зад. Все, мое видео в топе, оно первое. Как можно заработать школьникам, и предложила им создать свой геймерский канал, поскольку это проще всего, проще с этого начать, да, уже начинать пробовать озвучивать, пробовать себя в качестве монтажера видео, да, какие-то основы. Вот начать с геймерского канала, это такое вот самое-самое простое. И поскольку у меня у самой тоже есть геймерский канал, и именно его я сейчас собираюсь выводить на монетизацию. Он у меня уже вот буквально чуть-чуть подходит, 1000 часов осталось набрать, но скорость набора часов достаточно быстрая, ну, там от 50 часов до 100 часов в день у меня канал набирает, поэтому я думаю, что к концу марта, возможно, я выйду уже на монетизацию, дальше там будет одобряться, не одобряться, проверка канала, сколько она займет, я пока не знаю, у всех по-разному. Об этом я вам тоже расскажу. Итак, геймерский канал. Самый простой способ поднатаскаться, скажем так, да, в игре. Ну, допустим, как делала я. Я играю в игру, она мобильная игра. Ей уже 3 года. Первые люди, которые начали снимать по этой игре ролики, они без всякой оптимизации, то есть без ключевых слов, описания, да, у них были самые обычные заголовки, просто с названием игры. И именно эти видеоролики, они набирали много просмотров, потому что конкуренции не было. Любой, кто заходил в YouTube, да, и искал информацию по этой игре, он ее тут же получал от вот этих вот новеньких, да, блогеров, которые вообще снимали, на самом деле, они снимали для своих альянсов, насколько я знаю. То есть они начали снимать чисто полезные, опять же я подчеркиваю, полезные видео для своего альянса. И так оказалось совершенно случайно, что в поиске они выбились вперед, поскольку они единственные блогеры на эту тему. И их видео стали популярны и полезны не только среди их членов альянса, но и среди других пользователей этой игры. Таким образом, первые ютуберы набрали просмотры. Потом, насколько я знаю, один из этих ютуберов, он где-то 2 месяца позаписывал эти видео, геймерские, полезные видео. Они не были особо как-то обработаны. То есть это все вот снималось чисто, вот, чтобы была польза, чтобы было понятно, о чем речь. Все. То есть ничего больше, никаких ни камер, ничего не было. Это тупо съемка экрана. Это тупо полезная информация простым языком, как своему другу. Вот. И это стало популярным. И, значит, 2 месяца он поснимал это. Значит, через 2 месяца он по каким-то причинам перегорел к этой игре, да, наступил какой-то кризис, какие-то неудачные у него были донаты, то есть вливание средств неудачные. И он ушел с YouTube и из игры. Потом, через 2 месяца, он вернулся. И что же он обнаружил? Что его канал YouTube вырос там, в десятки раз, что у него появилась куча подписчиков, что его информация нужна людям, что у него куча комментариев. И он, конечно, был ошарашен, и я думаю, это его заставило вернуться обратно в игру, несмотря на то, что он там и потерял деньги, он там и был забанен, но он вернулся, потому что он увидел свою пользу, он увидел результат. Почему так сложно начинать вести канал, почему так много людей бросают, и почему много людей так и останутся зрителями, к сожалению. Потому что YouTube – это работа на долгосрочную перспективу. Когда человек не видит результата своей работы, он просто тупо уходит. Он уходит и занимается тем, от чего он видит моментальный результат. Это было также и у меня. Я сняла там 60 роликов, не увидела выхлопа, и я ушла оттуда на работу, которая мне каждый месяц приносила доход. О том, как я начинала на YouTube, у меня есть целый ролик и моя история. Я оставлю вам ссылочку обязательно. Вот он не видит результата и уходит. А тут этому блогеру, да, повезло, он увидел результат. Он увидел результат, и ему захотелось двигаться дальше. Это было таким, вот знаете,
пинком под зад, да, это было мотивацией, которая его двигала вперед. Но поскольку стать таким счастливчиком, да, кто будет первый снимать по этой игре, кто будет вот первым, самым первым и попадет в топ, это скорее исключение из правил. Если же мы делаем это намеренно, то, естественно, нам придется выбиваться в толпе конкурентов. Но при этом рассматривайте геймерский канал как канал, на котором вы будете учиться монтировать, учиться озвучивать, да, подбирать информацию, да, каким-то образом структурировать свои видео. Итак, найдите программу, скачайте программу, пусть это будет телефон, допустим, да, телефон. Самый простой вариант. Телефон, скачиваем программу для записи экрана. Дальше нужно определиться, что полезно людям в вашей теме, что полезно людям знать, которые играют в эту игру. Ну, например, у меня самые такие распространенные ключевые, да, запросы были: это название игры, секреты, да, советы, какие-то хакерские штучки, да, это взлом, это как накрутить кристаллы, это какие-то интересные призывы, допустим, да, там героев, ну и так далее. Вам нужно определиться, что интересует людей, да, аудиторию в вашей игре. Допустим, с чего вы можете начать? Это поиск обновлений. Если вы знаете английский язык, вы можете переводить какую-то информацию с форумов, либо с официальных сайтов игры. Вы можете переводить какие-то сплетни. То есть вот все то, что интересует всех. Да, вы на этом видео вряд ли будете играть, да, и показывать свои какие-то суперстратегии, которые никому нафиг не интересны на первых порах. Но вы можете быть полезны тем людям, которые ищут какие-то новости, какую-то информацию об игре. Да? Допустим, вот вы новичок, вы были новичком в этой игре. Допустим, вы понимаете, что в этой игре есть некоторые действия, которые на первоначальных порах, да, делать не стоит. Это затормаживает, допустим, развитие героев или там вашей, не знаю, там империи, еще чего-то. И вы делаете ролик, что не стоит делать новичкам в игре такой-то, такой-то. 10 ошибок новичков в этой игре. Я вас уверяю, что это видео будет набирать просмотры. Даже если какая-то часть этой информации уже известна. Вам нужно набрать на своем канале вот эту вот базу знаний, так скажем, да, знаний по этой игре. И каждый новичок, который вас найдет даже в поиске на Яндексе, да, вот он вас нашел, он прошел к вам под видео, и он увидел, что на этом канале он может узнать абсолютно все. И наверняка хоть одно ваше видео попадет в разряд тех, о котором он даже не слышал. И он обязательно посмотрит. То есть в первую очередь будьте полезным, набирайте вот эту базу знаний по игре. Будьте первым в обновлениях. Например, у нас выходит обновление в игре, там 3-й сезон, чего-то. И, значит, я вижу, что выходит этот сезон, и я первая беру и делаю обзор нового сезона. Тупо я захожу в игру, записываю экран и записываю свою реакцию на то, что я вижу в первый раз. Она искренняя абсолютно, да. Это то, что я бы подумала, но не сказала бы. Но поскольку я записываю свою игру, свой обзор на телефон, я это говорю, я это рассказываю, что я вижу, да. Смеюсь там, я не знаю, какие-то шуточки, может быть, да. Это все приукрасит видео, безусловно. Такое видео у меня вышло где-то на 30 минут. И что вы думаете, действительно, оно набрало уже в первые часы очень много просмотров для моей тематики. У меня узкая направленность достаточно, и каждый игрок знал о выходе, да, вот 3-го сезона. Некоторые игроки, которые еще на маленьком уровне, да, они еще пока этот 3-й сезон увидеть не могут, но они уже могут его увидеть, допустим, у меня на канале, где я рассказываю уже со своими подробностями об этом сезоне, да, и что нас ожидает. Все, я была первой, оно у меня собрало, да, сливки просмотров. Понятное дело, что после меня там еще ютуберы, которые там уже 3 года, да, по этой игре снимают, они тоже снимут свой обзор. Но они наберут свои просмотры за счет своих подписчиков, которые уже есть, да. У самого известного ютубера по моей игре, у него 50 тысяч
подписчиков, и, конечно, у него сразу же эти просмотры набираются, то есть в первые часы там 4000 и так далее. То есть, естественно, у него просмотров будет больше. Ну и мы о себе заявим вовремя, да, то есть те, кто не дождались своего ютубера, они посмотрят у тебя. Тем самым ты набираешь время просмотров и заявляешь о себе. Так, что дальше? Допустим, в игре очень часто в обновлениях выходит, ну, помимо того, что у нас там сезон игры какой-то, да, там вышел, у нас выходят новые герои. А раз в месяц, допустим, выходят новые герои. У кого-то, может быть, там раз в неделю или еще что-то. И это отличный способ. Этого героя никто не знает. То есть при вводе в поиске этого героя вы должны сделать так, чтобы ваше видео было первым. То есть, как я делала? Выходит, значит, герой у меня в 9 утра. Я ставлю себе будильник, я встаю в 8 часов, я ищу информацию предварительную по этому герою. И дальше, когда он выходит, я озвучиваю: о, у нас появился новый герой, так-то, так-то, давайте посмотрим, куда его применить, давайте посмотрим, какие у него фишечки, вообще стоит ли его ловить и так далее. Вот, то есть я рассказала просто тупо о новом герое. Все, мое видео в топе, оно первое, и оно собирает первые просмотры, и оно продолжает собирать просмотры, потому что запрос хороший. Запрос хороший, запрос нужный. Все, кто этого героя случайно поймали, они идут смотреть, а надо ли этого героя качать, да, и они натыкаются на мое видео. Они посмотрели видео знаменитого ютубера, да, потом еще парочку ютуберов, пусть маленьких, мое там видео где-то в рекомендованных, посоветуют, он тоже посмотрит. То есть тот, кому интересно, он будет смотреть несколько видео, даже если они на одну тематику, да, по одному и тому же герою, но это разные призмы, разные мнения, которые он захочет изучить, посмотреть и сделать на его основе свои выводы, свое мнение сформировать. Итак, резюмируем, что нам нужно на геймерском канале. Быть полезным, освещать новости, освещать новые какие-то герои, обновления, быть первым, по крайней мере, первое время. Я вам могу сказать, что на вот таких вот видео, когда я была первой, я выпустила одно по обновлению и другое по одному герою. Все. Вот на этих двух видео я набрала 100 подписчиков за неделю. Это неделя, это всего 2 ролика. Теперь представьте, что вы это делаете, там, допустим, каждую неделю что-то полезное. То есть помимо этого еще что-то есть на канале. И вы регулярно делаете эти обзоры. Вы заявляете о себе, вас узнают уже, знают, что вот у него тоже выйдет обзор, и все, и они подписываются. То есть 100 подписчиков плюс. Более того, я скажу, что поскольку эти обзоры, они выходят очень длинными, то есть если обзор героя там занимает 2-3 минуты, и то его можно растянуть при желании, но я просто не стала, я не люблю воду лить, да, то обзоры на какие-то локации занимают по 30 минут. Это существенно повышает часы просмотров. То есть так набрать монетизацию, так набрать подписчиков на монетизацию можно очень быстро. Очень быстро. Надеюсь, что это видео было вам полезно. В комментариях также можете просить о взаимной подписке другие каналы.